Ну ладно, давайте вот две последние. Смотрины и не смея, но смотрины посерьезнее вроде бы, да? Я неожиданно для себя узнал, что я, оказывается, люблю петь Высоцкого. Совершенно неожиданно, то есть настолько тяжелый автор, и как-то вот не поется абсолютно. А вот эта песенка у меня почему-то легла. Сейчас попробую. Чё-то я к ней не готовился, пойду все импровизации. Там у соседа пир горой, и гость солидный, налитой. Ну а хозяйка хвост трубой идет подвалом, в замок врезаются ключи, и вынимаются харчи, и стягой ладится в печи, и с подвалом, а у меня сплошные передряги. То в огороде не дорут, то скот падет, то печи от нехорошей тяги, а то щеку на сторону ведет. Ой, там сосед. Не зря я боялся импровизации. Там у соседа мясо в щах, на всю деревню хруст в хрящах. И дочь невеста вся в прыщах, дозрела, значит. Смотри, не стало быть у них на 100 рублей блинов одних. И даже тощенький жених поет и скачет. А у меня цепные псы взбесились, средь ночи слая перешли на вой. Да на ступнях моих мозоли прохудились, а то под ним по комнате пустой. Вот у соседа быстро пьют, а что не пить, когда дают, а что не петь, когда уют. И не накладно, а тут вот баба на сносях, гусей не кормленных косяк. Да дело в общем не в гусях, а все неладно. Тут у меня по стену появились, я их гоню и так и сяк. Они опять, да в неудобном месте чили вынес. Пора пахать, а тут не сесть, не встать. Сосед маленечко прислал, он от щедрот меня позвал. Но я, понятно, отказал, а он сначала должно литровый огрел. Ну и, конечно, подобрел, я пошел, попил, поел. Не полегчало, и посредине этого разгула я зашептал на ухо жениху, и жениха как будто ветром сдуло. Невеста вон вся рыдает наверху. Сосед орёт, что он народ, что основной закон блюдет. Мол, кто не ест, тот и не пьет. И выпил, кстати, все сразу повскакали с мест. Но тут малец с поправкой влез, то не работает, не ест. Ты спутал, батя, а я сидел засаленную трёшкой, чтоб утром гнать похмелье своё. Вам и немножко с обшарпанной гармошкой меня не пригласили за неё. Сосед вторую литру съел и осовел, обсовел. Он захотел, чтоб я попел, зря что ли поили. Меня схватили за бока два здоровенных мужика и говорят, играй, паскуда, бой, пока не удавили. Уже дошло веселье до точки, уже невесту тискали тайком. Я завел про светлые денечки, когда служил на почте имщиком. Потом у них была уха и заливные потроха. Потом поймали жениха и долго били. Потом взялись плясать в избе, потом дрались не по злобе. И все хорошее в себе поистребили. А я сидел, стонал в углу болотной, выпил, набычись, а потом и подбочась. И думал я, а с кем я завтра выпью? Из тех, с которыми я пью сейчас. На утро там всегда покой, и хлеб не мякиш за щекой, и без похмелья перебоя, еды навалом. Никто не лается в сердцах, собачка мается в сенцах, и печка в синих изразцах, и с подвалом. А у меня и в ясную погоду хмарь на душе, которая горит, хлебая колодезную воду, чью гармошку и жена.